والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. На прошлом занятии мы приступили с вами к изучению главы Дуа и Зикр. О Дуа и о Зикре. Хадис, который приводится здесь от Абу Хурейры, ради Аллаху та'аля ан, который сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям: «Якулу Аллаху субханаху ва та'аля, ана ма абди ма закарани, ва тахарракат би шафатаху». Пророк алейхиссалату вассалям говорит: Всевышний Аллах: «Я бываю с моим рабом, пока он поминает меня и пока шевелятся мною его губы». Хадис, который передал Ибн Маджа. Ибн Хиббан сказал, что хадис достоверный. Бухари упоминает этот хадис, но в форме хадиса муаллак. Что значит муаллак? Муаллак — это значит, что есть пропуск между ним Бухари и между передатчиком этого хадиса. Это муаллак. Итак, сказано здесь, сказал посланник Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, говорит Всевышний Аллах. Кто-то скажет: ну как это говорит Всевышний Аллах? Если мы посмотрим Коран, мы нигде не найдем там, чтобы было вот так вот сказано: «Ана ма абди ма закарани», «Я с моим рабом, пока он поминает меня». В Коране нет такого аята. А вы говорите, сказал Аллах. Что мы скажем? Мы скажем, этот хадис, такого рода хадисы называются хадисы кудси или хадис иляхи. То есть такие хадисы, в которых пророк алейхиссалату вассалям передает слова Аллаха субхану ва тааля. Это не Коран, но это передача пророком алейхиссалату вассалям слов Всевышнего Аллаха. Эти хадисы находятся между хадисами пророческими и между Кораном, то есть на уровне между ними. Хорошо? Между Кораном, который является словом Аллаха субхану ва тааля, и сотворенным, чтение, которое является поклонением Аллаху субхану ва тааля, и между пророческими хадисами, и хадисов кудсия. Эти хадисы, хадис кудси, или как их по-русски переводят, это священный хадис, там, где пророк алейхиссалату вассалям передает слова Всевышнего Аллаха, в отличие от Корана, эти хадисы могут по степени своей достоверности быть достоверными, а быть что? Недостоверными. Много хадисов, которые говорят: хадис кудси, сказал Всевышний Аллах, пророк сказал Аллах, а на самом деле, если посмотреть по цепочке передачи, то хадис он не является достоверным, или даже может быть выдуманный хадис. Поэтому здесь возникает необходимость удостовериться, достоверный хадис или недостоверный. Что касается Корана, то это слово Аллаха субхану ва тааля, которое несомненно достоверно, которое передано путями мутаватир, многочисленными путями передачи. Это одно из отличий Корана от хадиса кудси. Так сказано, что говорит Всевышний Аллах: «Ана ма абди ма закарани, ва тахарракат би шафатаху». «Я с моим рабом, пока поминает меня, и движутся мною губы его». То есть губы движутся, у него приходят в движение, шевелятся от поминания Аллаха субхану ва тааля. Сказано: «Я с рабом моим». «Я с моим рабом». Вот это «с» по-арабски «ма'a». «Ма'a» частица, «ма'a», «с». На что указывает эта частица «ма'a»? Она указывает вообще на сопутствие. Аллах субхану ва тааля с рабом. Частица «ма'a», как мы говорили с вами вчера, она вовсе не обязательно, что она должна указывать на какой-то непосредственный контакт, на нахождение в непосредственной близости, на соседство. Хорошо? Нет. Иногда частица «ма'a» может указывать на непосредственный контакт. Но вообще значение ее «ма'a» — это вообще сопутствие. Аллах субхану ва тааля, Он сопутствует, как сказано здесь, рабу, бывает с рабом, пока тот поминает Аллаха субхану ва тааля, пока поминает его.
Далее сказано «ма закарани». Вот что эта частица «ма» здесь? Что она означает? Она называется в науке наху, называется масдария зарфия. То есть она, которая играет роль фразы до тех пор, пока поминает меня. В течение того времени, пока поминает меня. Хорошо? Это масдария зарфия. В течение того времени, пока поминает меня, мой раб, и пока шевелятся, пока движутся поминанием моим его губы. Посмотрите, раз упоминаются здесь губы, значит речь идет здесь не просто о зикре сердцем, поминании Аллаха Субхану ва Тааля сердцем, а еще при этом, что когда движется у человека, шевелятся губы, когда он двигает своим языком, когда он поминает Аллаха Субхану ва Тааля и сердцем, и языком. Этот хадис доказывает нам наличие передачи от пророка, алейхиссалату вассалям, слов Аллаха Субхану ва Тааля. То, что пророк, алейхиссалату вассалям, передавал от своего Господа. В каких словах? Сказал пророк, алейхиссалату вассалям, якулу Аллаху Тааля, говорит Всевышний Аллах. Как мы с вами сказали, вот эта передача пророкам, алейхиссалату вассалям, от Всевышнего Аллаха называется как? Такие хадисы? Хадис Кудси. В отличие от Корана, да, Коран это то, что ниспослано в виде откровения через ангела Джибриля, пророка, алейхиссалату вассалям, из слов Всевышнего Аллаха. В отличие от Корана, хадиса Кудси, как мы сказали, нужно что удостоверяться в достоверности этих хадисов, потому что среди них есть такие, которые являются слабыми, такие, которые являются даже выдуманными, в отличие от Корана. Нет, Коран, он защищен от каких-либо, какой-либо недостоверной передачи. Никто не может там ничего не добавить, не убавить в Коране. Коран, слово Аллаха Субхану ва Тааля, там ничего никто не добавляет, не прибавляет, в отличие от хадисов Кудси. Может быть там сахих хадис, достоверный, может быть хасан, хороший, может быть даиф, слабый. Откуда это узнавать? Слабый он, достоверный. Это узнают от ученых хадиса. Хорошо, хадисы приводятся в книгах по сунне и узнается от ученых хадиса степень достоверности этих хадисов. Другой вот из этого хадиса – это превосходство и достоинство поминания Аллаха Субхану ва Тааля. На достоинство поминания зикра Всевышнего Аллаха указывается в этом хадисе где? Сказано, что Аллах с рабом, то есть Аллах Субхану ва Тааля с человеком, который поминает его, пока он поминает Аллах Субхану ва Тааля, пока шевелятся его губы, поминая Аллах Субхану ва Тааля. «Ма закарани» сказано, если ты хочешь, чтобы Аллах Субхану ва Тааля был все время с тобой, то значит поминай Аллаха Субхану ва Тааля, часто поминай его премного. Аллах Субхану ва Тааля говорит, посмотрите в Коране, «Я айюхаллазина аману, иза лакитум фиатан фасбуту, вазкуруллаха касира, лааллакум туфлихун». Вы, которые уверовали, когда встретите группу, встретите отряд, то проявляйте стойкость и поминайте Аллаха премного, может быть, вы будете счастливы. Аллах Субхану ва Тааля здесь делает условием счастья, условием поддержки от Него, условием защиты от Него. Что? Сказано «услуту», то есть проявляйте стойкость. А что такое стойкость? Сабат – это сабар, это следствие терпения. Хорошо? И второе условие – это что? Зикр. Вот терпение и зикр – две вещи, которые обеспечивают человеку защиту от Аллаха Субхану ва Тааля и помощь от Аллаха Субхану ва Тааля. Сказано, что Аллах с терпеливыми в Коране. «Инна Аллаха ма'ас сабирин», поистине Аллах с терпеливыми. Хорошо? И, как сказано в этом хадисе, Аллах с теми, кто поминает Его. Аллах с ними, то есть с терпеливыми, поминающими Его с ними, что значит? То есть оказывает им помощь. Что вытекает из этого сопутствия? Помощь от Аллаха Субхану ва Тааля. Кто хочет получить защиту и помощь от Всевышнего Аллаха, в этом аяте упоминается, что эти два условия. Сабар, терпение. И второе, что поминание Аллаха Субхану ва Тааля, многое поминание, частое поминание Всевышнего. Дальше в этом хадисе есть утверждение такого атрибута Всевышнего Аллаха, как сопутствие Аллаха Его творениям, аль-ма'ия по-арабски. Слово «ма'ия» происходит от частицы «ма'a». «Ма'a» что такое по-арабски? «С». Хорошо, как русский предлог «с». Отсюда происходит «ма'ия». «Ма'ия» – сопутствие Аллаха Субхану ва Тааля творениям.
Где здесь указание на этот атрибут Всевышнего? «Ана ма'а абди ма закарани». «Я с рабом моим, пока он поминает меня», сказано здесь. Если не будет, значит, поминания у человека Аллаха Субхану ва Тааля, значит, не будет ему этого сопутствия. О каком сопутствии, стало быть, идет здесь речь? Да будет известно всем, что сопутствие Аллаха Субхану ва Тааля творения бывает двух видов. Это сопутствие общее, аль-ма'iятуль амма, и сопутствие особое, аль-ма'iяту аль-хасса. Что такое общее сопутствие Аллаха Субхану ва Тааля? Общее сопутствие Аллаха Субхану ва Тааля со всеми своими творениями. Это общее сопутствие, из которого вытекает, что Аллах Субхану ва Тааля видит все творения, слышит их. Аллах Субхану ва Тааля наблюдает за ними. Аллах Субхану ва Тааля знает все про них. Аллах Субхану ва Тааля всецело распоряжается ими, управляет ими, властвует над ними. То есть все, что вытекает из господства Аллаха Субхану ва Тааля. Это значение вот этого общего сопутствия. Здесь же в этом хадисе речь идет о каком сопутствии? Особом сопутствии, которого удостаиваются некоторые категории только творений. Сопутствие Аллаха Субхану ва Тааля верующим, как здесь сказано из числа верующих кому? Поминающим Аллаха Субхану ва Тааля. И здесь нужно сказать, что вот эти два вида сопутствия, сопутствие общее, понятно, сопутствие общее, что оно означает, что из него вытекает? Знание Аллаха обо всем, видение Аллаха всего, всех творений, да? Слышание им всего, что они говорят. Власть его над всем, господство, все, что вытекает из господства, это какое сопутствие? Общее. Сопутствие частное, это что? Поддержка, помощь, наставление, внушение праведности, защита. Это какое сопутствие? Особое сопутствие. Так вот, первый вид сопутствия относится к атрибутам Аллаха Субхану ва Тааля, атрибутам сущности. Атрибут сущности, что это значит? Это такой атрибут, который всегда присущ Аллаху Субхану ва Тааля. Всегда и постоянно присущ Всевышнему Аллаху. Вот это вот ма'ия аль-амма всегда присуща Аллаху Субхану ва Тааля. Хорошо, общее сопутствие. Что касается аль-ма'ия аль-хасса, особого сопутствия, то это сопутствие, оно проявляется когда? Атрибут, который Аллах Субхану ва Тааля, атрибут проявляется по желанию Аллаха Субхану ва Тааля, когда захочет Аллах Субхану ва Тааля. Поэтому этот атрибут относится к какому виду атрибутов? Атрибутов действия. Вы знаете, что атрибуты бывают? Атрибуты сущности, атрибуты действия. Атрибуты сущности – те атрибуты, которые всегда присущи Всевышнему Аллаху. Атрибуты действия – это те атрибуты, которые проявляются тогда, когда Аллах Субхану ва Тааля этого захочет. Хорошо? Из атрибутов действия Аллаха Субхану ва Тааля кто упомянет какой-нибудь атрибут? Истива, вознесение Аллаха Субхану ва Тааля над престолом. Когда Аллах Субхану ва Тааля пожелал, тогда он совершил что? Вознесение над престолом, сообразно величию его. Еще из атрибутов действия. Нузуль, нисхождение, ближайшее небо, последовательность ночи, еще. Гнев. Машаллах, гнев. Аллах Субхану ва Тааля гневается, когда желает. Субхану ва Тааля. Хорошо? Аллах Субхану ва Тааля, атрибуты действия, это такие атрибуты, которые проявляются по желанию Аллаха Субхану ва Тааля, когда есть какая-то что? Причина. И вот атрибут ма'ия хасса, особое сопутствие, это что? Атрибут действия. Аллах, когда желает, тогда сопутствует своим рабам, бывает с ними вот этим видом сопутствия, когда желает, когда есть причина какая-то от них. В частности, здесь что? Поминание. Поминание. Когда поминают рабы Аллаха Субхану ва Тааля, тогда Аллах Субхану ва Тааля с ними. Другие причины Аллах Субхану ва Тааля говорит, как мы сегодня сказали, инна Аллаха ма'ас сабирин, поистине Аллах с терпеливыми. Терпение, если у человека есть сабр, проявляет сабр, это тоже причина, хорошо. Аллах Субхану ва Тааля тогда, по желанию своему, проявляется его этот атрибут сопутствия. Хорошо. Вопрос. Кто-то может сказать, Ахлю сунна валь джамаа говорят, что Всевышний Аллах, Он над небесами, над престолом, над всем сущим в абсолютной возвышенности. А как же сказано здесь, что Аллах Субхану ва Тааля со своими творениями? Или сказано здесь вспоминающими Его? Как же это совместить? Что мы скажем? Мы скажем то, что говорили до этого. Хорошо, то, что мы говорили, о чем мы говорили с вами вчера. Говорили сегодня уже. Ма'ия, сопутствие, не означает, что нахождение вместе, нахождение
в непосредственном контакте, то, что Аллах Субхану Тааля на земле. Нет. Сопутствие, мы сказали, из него вытекает, если это общее сопутствие, это что? Контроль Аллаха Субхану Тааля над всем, знание Его обо всем, видение Его всего, слышание всего. Если это особое сопутствие, то помощь от Аллаха Субхану Тааля вовсе не означает контактирование, присутствие Аллаха Субхану Тааля на земле, или что Аллах на земле, или в каждом месте. Хорошо. Да, Аллах Субхану Тааля сам над небесами, но при этом ничто не укрывается от знания Его, как сказал Абдулла ибн Мас'уд. Как на это указывают аяты и хадисы пророка, алейхиссалату вассалям. Далее, если кто-то скажет, как это может быть так, что Аллах сам над небесами, и Он с творением, мы скажем то же самое, что говорю по поводу всех атрибутов Всевышнего Аллаха. Аллах Субхану Тааля лейса камисли шей, нет ничего подобного Ему, Субхану ва Тааля. Если да, для человека, например, может быть это невозможно, для творения это невозможно, для Аллаха Субхану ва Тааля это возможно, ибо нет ничего подобного Ему. Аллах Субхану Тааля с тобой, при этом Аллах Субхану Тааля над небесами возвышен, над великим престолом. Дальше что мы скажем? Если Аллах Субхану Тааля говорит про себя, что Он над небесами, и говорит, что Он с творениями, если сам Аллах это подтверждает, наша обязанность только подтверждать это, и не говорить, а как это возможно, и так далее. Если Аллах подтверждает, твоя обязанность подтверждать это, что Аллаху присущи аль-улул мутлак, то есть абсолютная возвышенность, Аллах над всем сущим, и в то же время Аллах Субхану Тааля со своими творениями. Кроме того, что мы скажем, что даже в отношении творений эти два качества не являются невозможными. Пример этого, что Луна или месяц, как приводит шейх Таймия рахмахуллаху тааля в своем трактате Рашид аль-Васития, напоминает месяц. Говорит, месяц расположен где? На небе. Но при этом путник идет и говорит, мы шли, Луна с нами. Человек расположен где-то, видит Луну, говорит, Луна со мной. Другой человек, который на расстоянии от него 100 километров или больше, тоже видит Луну и говорит, Луна со мной. Если в отношении творения это возможно, что оно на небе и при этом что с человеком, то тем более в отношении Всевышнего Творца. Но даже если бы это было невозможно в отношении творений, то, что невозможно в отношении творений, не означает, что это невозможно в отношении Всевышнего Творца. Таким образом, аль-ма'ия, сопутствие Аллаха Субхану Тааля, еще раз, что означает, мы говорим? Ни в коем случае не пребывание Аллаха Субхану Тааля на земле или повсеместно. К сожалению, заблудшие люди, многие, используют эти вот аяты и хадисы, где сказано, что Аллах с творениями. Для чего? Для того, чтобы сказать, Аллах везде. Аллах в каждом месте. Используют это. Когда им говоришь, нет, Аллах с творениями имеется в виду. Из этого вытекает. Да, Аллах с творениями на самом деле, но из этого вытекает что? Сопутствие знания, сопутствие видения и так далее, или сопутствие помощи. Они говорят, ах, вы говорите, нельзя трактовать атрибуты, говорите, нужно понимать их согласно их очевидному смыслу, а сами вот истолковываете. И говорите, это имеется в виду знание, а это имеется в виду то-то зрение или видение. Что мы скажем? Мы скажем, это никакая не трактовка, и никакое не искажение, и не отведение слова от его очевидного смысла. Мы говорим, да, Аллах с творениями в буквальном смысле этого слова, но это сопутствие не означает, что нахождение Аллаха на земле или в контакте с творениями, а из него вытекает что? Оно подразумевает знание Аллаха Субхану Тааля, из него вытекает видение, вытекает слышание и так далее. При таком огромном количестве доводов, указывающих на то, что Аллах своей сущностью над всем сотворенным, при этом, да, находятся люди, которые делают для себя, находят отговорку, уже прикрываются вот подобными хадисами или аятами и говорят, вот видите, Аллах с творением, значит Аллах везде. Между тем, такое огромное количество ясных и четких доводов из Корана и Сунны не оставляет для человека никакой возможности опровергать то, что Аллах Субхану Тааля в абсолютной возвышенности над небесами, над великим престолом, а не повсеместно. Более того, многие из предшественников, из имамов Ахля Сунна валь Джамаа, считали, что люди, которые отвергают пребывание Аллаха Субхану Тааля над небесами, не являются верующими, не относятся к числу мусульман. Достаточно почитать, посмотреть сообщения, которые приводит имам аль-Бухари. Одна из книг имама аль-Бухари, к сожалению, люди знают только его Сахих, но есть и другие книги имама аль-Бухари, в частности, книга его «Хальку аф'аль аль-Ибад». «Хальку аф'аль аль-Ибад». Такая книга есть у имама аль-Бухари,
где он приводит сообщения от предшественников, от ряда предшественников, указывающих на то, что человек неверящий, то, что Аллах Субхану ва Тааля сущностью своей пребывает над престолом, над небесами, что такой человек, он не является верующим. А теперь, что нужно сказать, что маия, как мы сказали, с вами бывает двух видов. Да? Маия общее, то есть сопутствие общее, сопутствие что особое. Общее сопутствие, где сказано в Коране про общее сопутствие, кто может напомнить? Мы с вами приводили вчера суру Муджадара, например. Да, в суре Муджадара Аллах Субхану ва Тааля говорит: «Алям тара, анна Аллах я'ляму ма фис самавати ва ма фил ард». Разве ты не знаешь, что, не видишь, что Аллах Субхану ва Тааля знает, что на небесах, что на земле? Ма якуну мин наджва саласатин илля хуа раби'ухум. Не бывает тайной беседы трех, чтобы Аллах не был четвертым. Валя хамсатин илля хуа садисум. Тайной беседы пятерых, чтобы Аллах не был шестым. Валя адна мин залика валя аксара. И меньше этого, и больше этого. Илля хуа ма'ахум айнама кану. Чтобы Аллах не был с ними, где бы они ни были. Аллах Субхану ва Тааля говорит в начале аята, что про свое знание, а потом говорит про свое сопутствие. Это указывает нам на то, что из сопутствия следует что знание. Это речь идет о каком сопутствии? Общем сопутствии. Вот теперь особое сопутствие. Особое сопутствие, оно тоже, братья, бывает двух видов. Особое сопутствие тоже бывает двух видов. Особое сопутствие, которое связано просто с наличием какого-то качества. То есть все, кто имеет это качество, Аллах с ними. Как, например, «Инна Аллаха ма'ас сабирин», поясни Аллах, он с терпеливыми. Хорошо? То есть наличие вот этого качества терпения, оно означает что? То, что Аллах Субхану ва Тааля бывает с такой категорией лиц. То есть само наличие этого качества, это что? Причина, что Аллах Субхану ва Тааля бывает с этими творениями. А бывает, итак, то есть все, кто имеет это качество, они что? Удостаиваются сопутствия Аллаха Субхану ва Тааля. А бывает сопутствие особое, но связанное именно что? С конкретными какими-то личностями. Значит, это какое особое из особых. Сопутствие особое из особых. Как, например, «Ля тахафа», Аллах Субхану ва Тааля говорит в Коране, что было сказано Мусе и Харуну: «Ля тахафа, иннани ма'акума, асмау ва ара». Не бойтесь, я с вами, то есть Муса и Харуна, говорит Аллах, слышу и вижу. Это именно сопутствие кому? Именно личностям этим, Мусе и Харуна. Или как в Коране сказано, что пророк ﷺ сказал своему спутнику Абу Бакру: «Ля тахзан, инна Аллаха ма'ана». Не печалься, поистине Аллах с нами. Это сопутствие какое? Особое из особых, которого удостоились особые личности. Аллах говорит, что об особых, об отдельных личностях, которые удостоились его сопутствия. Так вот, этот хадис, который мы сейчас с вами разбираем. Представьте себе, что сказано: Аллах с рабом. Аллах говорит: «Я с моими рабами, с моим рабом, пока он поминает меня». То есть ты удостоишься особого сопутствия Аллаха Субхану ва Тааля, особого сопутствия, как обладатель этого качества. Если ты знаешь, что Аллах с тобой, то есть Аллах с тобой, значит, будет тебе помощь от Аллаха, значит, тебе будет защита от Аллаха, тебе будет поддержка от Аллаха, тебе будет наставление от Аллаха, тебе будет внушение истины от Аллаха Субхану ва Тааля, тебе будет свет от Аллаха Субхану ва Тааля. Но неужели это тебя не побудит, не станет побуждением для тебя, чтобы поминать Аллаха Субхану ва Тааля много и часто, чтобы не забывать об Аллахе Субхану ва Тааля? Конечно, это должно стать побуждением, несомненно, и стимулом. Теперь очень важно сказать, что вот этого сопутствия человек от Аллаха удостоится, этой поддержки и помощи, если будет поминание Аллаха сочетанное, поминание сердца и поминание языка. Поминание сердца и поминание языка. Поэтому здесь сказано в хадисе, вторая его часть, «Ма тахарракат би шафатаху». И если движутся, шевелятся мною его губы, то есть при поминании Аллаха Субхану ва Тааля. Итак, вот это вот две вещи, которые должны сочетаться в зикре. Поминание Аллаха Субхану ва Тааля языком и поминание Аллаха Субхану ва Тааля сердцем.